Хей, вы на канале Play Today, и это вторая часть реакции кота на ветер. Пока что ветра нет, он сидит почти спокойно, но он уже охотится за листьями, которых ему не достать. Он тут виляет хвостом. Типа, че я не могу догнать свои листья, они тут летают, и я их не могу догнать. Он пытается туда пролезть. Но он туда никогда не пролезет, тем более там сетка стоит. Ну, если у кого-то зоркие глаза, хотя здесь вообще не видно. Ну, в общем, есть там сетка. Кто видит, тот молодец, кто не видит, смотрите. Но это сейчас не так важно, мы снимаем кота. Он у меня такой большой. Вот у меня рука, как его голова. Когда его гладишь, пока он смотрит в окно, это вообще бесполезно, он не наслаждается, ничего такого. Он смотрит в окно, и ему остальное не важно вообще. Там листья летают. Еще солнышко есть. О, как красиво, ребят. Смотрите, вот так нормально. Поднимаем белое, потом вау, облака появляются. Ну, снимаем кота. Ну, ветра нет, ему не интересно. Вернемся, когда будет ветер. Вот, начинается ветер. Там уже деревья шатаются. Что же происходит с Рыжиком? Да, ему вообще все равно. В первой части он как-то более активно себя вел. Сейчас ему даже не интересно. Хотя переходит. Вот ветер начался. Он лег. Довольно-таки жирно. Вот весь подоконник. И он лег на четверть подоконника. Листья. Тут у меня какие-то пятна, как будто ковшик. Но это сейчас не важно. Вот как все видит кот. Ой, ему не нравится. Так, чё тебя не видно, кот? Кот. Полез опять. Нет, ты не дотянешься до тут никогда. Глаз. Это его глаз. Вау, всем так интересно. Чуть-чуть поближе сделаем. Кот, ты чё отворачиваешься от меня? Мяу. Вот так немножечко приблизим. Ну, в общем, интересного он сегодня ничего не вытворяет. Блин, не могу настроить. Ну, поэтому всем пока. Может быть, будет еще третья часть. Хотя, вряд ли. Все, всем пока.